Вот, геморрой вылез. Что-то случилось со сцеплением. Сцепление выжимаю, а оно не отпускается. Вот. Не идет сцепление. Ох, блин! Ох ты, блин! Что ж с тобой такое? Вот. Вот это подарок сегодня мне. Да. Пускайся. Вот, пустил сцепление, оно не едет. Стоит на месте. Ладно. Ну. Все. Да. Вот такой подарок судьбы.